Всем привет! Мои подписчики наконец-то дождались ремонта машины. А то им приходилось смотреть путешествия, стройку мою. Ну, вы помните, что я сделал ключ для ремонта шаровых. Но еще не применял его. Причем этот ключ я хочу попробовать применить, не снимая поворотный кулак. То есть прям буквально отремонтировать на машине. Ну, поменять шаровую. Теперь мы послушаем, как она стучит. Левая пока не стучит, а вот правая у меня начала постукивать еще в прошлом году. Это хорошо слышно, особенно на повороте, когда, то есть, поворачиваешь вправо, слышно, как стучит левая. Поворачиваешь влево, слышно, как стучит правая, например. То есть сейчас будем поворачивать вправо и услышим, как стучит левая шаровая. Она именно по прямой дороге, по прямой местности не стучит, ну, при езде по прямой дороге, по прямому направлению, а стучит именно при повороте. Слышно было, да? Ну все, скоро будет ремонт.